Коля готовит костер. Будем печь картошку, кипятить чай в котелке. Сейчас разгорится. Еще тут грел воду для кучи, для навоза. Компост делать. Вот пчела прилетела опять. Хочет, наверное, ужалить. Сегодня тепло. Погода хорошая, листочки падают золотые. Пришли вот на дачу поработать. Папа работает, а я снимаю. Да, Коля? Дрова березовые тут у него немножко наколоты. Картошки вот взяли. Котелок его, который на рыбалку ходит. К чаю тут взяла печенюшек. В общем, осенние работы. Костер потрескивает. Очень хорошо. Сейчас разгорится, раздымится. Да. Пока хватит, да? Не знаю. На картошку-то нам потом. 100 лет уж картошки не было печеной. Потому что все летом все работы сплошные на даче. Никогда ничего. Совершенно. Не до этого было. Сегодня решили вот порадовать себя. Ой, господи. Зацепилась я за ведро, которое рядом стоит. Я вижу его сзади. Ай, беда. Вот такие, ребята, дела. Папа у меня все умеет. И костер разжечь, и печку, и напечь картошки. Теплая вода. Ага. Так. Там куча будет всего. А потом добавить это, да? Просто хотим кучу свою, которую наносили за лето. Травы всякой. Сейчас он ее тут тяпкой потяпал. Потому что уже тут просто безобразие. Надо ее все убирать и сжигать. Там пакет еще у нас. Собака, так носим ей все время кости, да молоко, да. У нас тоже тут живет, так как бы надо ее кормить постоянно. До этого дачу вот все вскопал на днях. Культиватором. Теперь культиватор есть, так легче. Раньше руками все один позгал. Молодой был. Теперь, говорит, удивляюсь, как это я мог 6 соток там копать. Раньше теплиц у нас не было. Было просто домик построен давно, уже 30 лет, так надо тоже его. Крышу один сделал, кстати, да. Вот все умеет, все, конечно, один, потому что помогать некому особо. Как-то все делать. Не знаю, как он это все умудряется. Сейчас я коптилку показывала его. Сейчас я вам еще раз покажу. Мусор свой не показывать. Коптилку показывала. Через сетку уж покажу. Насколько коптилка-то, Коля, у тебя? Как она считается? Я уж не помню. Тут собака у нас сидит. Пчелы летают сегодня. Тепло, хорошо. Мед весь накачали почти 5 ведер в этом году. Так вот там 2 улья у нас на улице. Капуста еще не убрана. Золотые деревья. Вчера он перетапливал. Как, Коля, правильно, воск? Старые соты. Старые соты на
Чтобы сдать потом, да? Сейчас я вам покажу. Целое ведро. Целое ведро. Вот. Сейчас покажу. Потому что он тут показывал. Я на другое видео показала. Но на самом деле очень много. Он 6 часов вчера топил. Думаю, куда и делся. Вон сколько. Потом съездит на Комсомольской. Там магазин «Пчела» издаст. Ему дадут новые. Да, Дика? Дика. Сейчас тут будем пожар устраивать. Все эти банки все сжигать на весь мусор. Все приводить в порядок. Остальное. Так, посмотрим сейчас наш костер. В каком состоянии. Это у нас тут такая красивая смородинка. Вся пожелтела. Ну, кустики тоже надо менять. Они такие у нас... Раньше была Вологда сорт. Слушайте, мы собирали по 10 ведер раньше. Некуда было девать. Да крупная-то такая была, хорошая. Вот лягушечка прыгает. Вот лягушечка. Вон как она, вот как. Ага, давай, девушка, беги. А эти кусты покупали. Что-то они какие-то... Что там, по несколько килограмм снимаю. Ну, пускай 6-7. Это разве дело? Это очень мало. Вот такой костер, ребята. Очень вкусно пахнет дымом. Раньше в деревне с сестрой, когда были в Кириллове, там в деревне с Галиной, ходили с ребятами, костры жгли вечерами. Вспоминаю теперь свою молодость. Вроде недавно все и было-то. Господи, с ума сойти. Так было здорово. Когда молодые это были. Вот дача вся прибрана. Все хорошо. Тут он посадил мяту недавно, Коля, супруг, потому что у нас мята очень... Ну, мы в чай ее добавляем, да. И пчелы очень любят. Вот посадил. Тут местечко такое низкое. Так, решили немножко его как бы... Картошку раньше садили, да, картошка не очень хорошая в этом месте росла. Видео можете посмотреть. Я снимала на своем канале «Дневник Вологжанки». Там вообще картошка замечательная. В этот год у нас удалась белорусская, скарб. Вот мы друзьям даже попросили, тут у нас Татьяна с Сергеем Пашихоновы, так им целое ведро дали на развод, чтобы им развести этой картошки, потому что они посмотрели это видео и сказали: ради бога, дайте нам, пожалуйста, картошки, чтобы нам тоже ее развести. Тут летом у нас был ураган в Вологде, когда 28 июня вроде упало тут дерево у нас прямо на нашу-то картошку, которая уже была такая большая, в принципе. Вот муж тут срубал. Надо все это прибрать, потому что просто лежит. Ну, никому она не мешает на нашей даче. Так. Вот такой вид сейчас на даче. Хорошая погода, хорошее настроение. Вот жду картошечки. Сейчас вот он доделает, там дела эти. Будем картошку печь. Потому что за все лето, не знаю, один раз вроде посидели. 1 июня тут сын приезжал со снохой. Больше и не съезживали. Некогда сидеть, надо работать. Так что, ребята, вот такие дела. Посмотрите, как еще костер. Покажу еще раз, может, кому-то интересно. Я и сама-то уж 100 лет у костра не сидела. Вот сейчас мы с вами посмотрим. Не передать красоту его. На столе все тут лежали листочки золотые. Я все убрала сейчас, чтобы не мешало ничего. Тут все березки, да, осинки, да. За клюквой сегодня собирался, не поехал, потому что он вчера вот перетапливал очень долго, 6 часов устал с этим, с воском со своим. Каждый день какие-то работы. Ну, жизнь такая, пока живы, надо работать. Вот, ребята, пока все. Он там делает пока эти дела свои. Всем хорошего дня и настроения. Так, всем пока. На этом заканчиваю.